Рассмотрим порядок сгибания линий и фигур с помощью контуров и точек. Layout позволяет изогнуть любую фигуру с помощью редактора путей, или вариант контура. Значит, надо пару слов по теории. Когда мы рисуем любую линию или фигуру, мы создаем векторную графику. Векторная графика создает плавные линии или кривые. Когда мы изгибаем линии фигуры, то используем элементы управления кривой Безье, а именно элементы такие как контуры, точки и элементы управления кривизной. Для того, чтобы появились эти элементы управления кривизной, есть редактор контуров. Он открывается, если выбрать любой объект, например, вот эту окружность, и дважды щелкнуть. Обратите внимание, что появились вот синенькие такие линии с кружочками на концах, которые являются касательными. В данном случае их 4. Вот эти элементы управления, все синенькие кружочки, это и есть элементы управления. Значит, эти элементы можно подвигать, и тогда видите, что происходит с окружностью. Она меняет свою форму. Как работает этот редактор линий? Как редактор работает линий и как вообще рисовать изогнутые линии? Алгоритм следующий. Можно рисовать линии с помощью инструмента линия изогнутые. Для этого необходимо выбрать инструмент линия, щелкнуть в начале и нажать левую кнопку мыши. Затем рисовать линию в нужном направлении, отпустить в точке изгиба, и линия продолжает дальше рисоваться. Отпустить в точке изгиба, линия продолжает дальше рисоваться. Отпуская в точке изгиба, линия рисуется. И вот я нарисовал такую некую кривую линию. Вся эта линия представляет собой единый объект. Еще раз обратите внимание, чтобы рисовать кривую линию, я щелкаю в начале и зажимаю левую клавишу мыши. То, что будет эта кривая, видно по синеньким точечкам, которые появляются на контуре линии. Вот в этом месте я отпускаю, рисую и щелкаю вот там, где я хотел. И тогда линия появляется. Дальше любой объект, такой как окружность, прямоугольник или там многоугольник, можно изогнуть. Для того, чтобы его изогнуть, алгоритм работает следующий. Необходимо выделить контур с помощью инструмента выбора. Выбрал и дважды щелкнул. Появились элементы управления. Я могу за эти точечки, которые здесь есть, двигать их в любые стороны, пока не получится тот объект, который мне нужен. Это касается окружностей. Для таких объектов, как многоугольник, прямоугольник, необходимо предварительно выполнить следующее. Мы должны разделить этот инструмент. Для того, чтобы его разделить, мы должны его выбрать. Вот я, например, его выбираю и щелкаю Enter. Значит, появляются на многоугольнике синие точки. Это элементы управления. Значит, я его уже разделил и превратил его в набор линий и элементов управления. Элементы управления можно перемещать. Можно перемещать саму точечку, а можно перемещать линию. Вот я перемещаю линию. Также можно для того, чтобы увеличить возможность изгиба, добавить точки. Для этого надо щелкнуть линию и при этом удерживать клавишу Alt. Вот я удерживаю клавишу Alt, ставлю точку. Удерживаю клавишу Alt, ставлю точку. Сюда удерживаю Alt, ставлю точку.
Теперь, что эти точки мне дают? Видите, как меняется контур, то есть саму же линию, которая была сплошная, я могу ее тоже самое изгибать. Дальше. Вот эти точки, если нам они не нужны, я могу выделить. И выделил точечку, она, то, что выделено, обведена синеньким кружочком, нажать Delete. И смотрите, она исчезла, и две соседние точки, которые справа и слева находятся, они соединились одной сплошной линией. Для того, чтобы закончить редактирование фигуры, надо щелкнуть вне поля этой фигуры. И редактирование закончено. Вот так работают инструменты редактирования контура и рисуются изогнутые линии.